Здравствуйте, друзья! Хотел бы вам показать, как можно создать свой почтовый веб-сервер на своем, собственно, сервере, для того, чтобы обходить использование популярных веб-серверов почтовых, которые навязывают вам рекламу, которые следят за вами. И вообще это просто круто, иметь свой собственный веб-сервер. Например, мне понадобилось это для того, чтобы использовать рассылку почты в определенном проекте. Но путевого решения я искал вот вчера и сегодня. И в итоге я понял, в чем была моя ошибочка. И сейчас я вам расскажу все подробненько, как можно все настроить и сделать. В общем, не переключайтесь. Итак, приступим, друзья. Для начала я захожу на свой VPS-сервер и авторизируюсь с помощью логина и пароля, естественно, там порт 22 ввожу. Дальше необходимо обновиться, то есть выполнить apt-update, upgrade. После чего нужно просто следовать этой инструкции, которая перед вами сейчас. Я оставлю ссылочку, и, возможно, там на гиток выложу это все, чтобы вдруг не потерялось. Для того, чтобы ваш сервер работал, необходимо изначально указать, где-то взять доменное имя. И, допустим, у меня есть сайт, inverser.pro, и я для теста сделал dfq inverser pro под домен. И получается, его я буду использовать в качестве почтового своего сервера. Значит, проверил hostname, он мне выдал тот, который нужен. Также в файле hosts необходимо внести изменения, то есть поменять то же самое, поставить, что в net, в общем, этом штуке, и там, и там, и там, короче, должно быть одинаково. И тут я немножко перепутал, немножко, вообще капец как перепутал. Значит, смотрите, я делаю сейчас git-клон, неважно чего, главное, что нет гита, его легко установить, apt install git и все. Нажимаем Y, то есть yes. И таким образом вы устанавливаете гид. И дальше необходимо скопировать просто содержимое из гита в вашу директорию root. Обычно, когда авторизируетесь, вы находитесь сразу в папке root, о чем свидетельствует название впереди. Теперь я беру то, что нужно, копирую, потому что то было ненужное. Я использую iRedMail, нашел это в этой статейке. И другие я не пробовал ставить, вернее, я пробовал ставить связку, которая только на Ubuntu работает, а я допустим, не хочу на Ubuntu, я вообще не люблю какие-то ограничения. Почему я должен только на Ubuntu 18.04 сидеть там с ASP менеджером всяким. Я просто взял и поискал и нашел это iRedMail. Изначально у меня почему-то он не заработал. Вообще мне нужен он для того, чтобы отправлять почту с PHP, с Swift-мейлера. Но я думаю, если вы занимаетесь этим вопросом, то вы должны быть в курсе. Там у меня есть небольшой такой видосик по поводу того, как вообще можно отправлять почту. И, в общем, мне нужно через SMTP отправлять, но первый раз, когда я ставил это все, я неправильно указал в настройках DNS IP-шник. И поэтому, естественно, по SMTP у меня ничего не работало. Так почта работала, а так нет. И здесь просто идут самые обычные настроечки, и нужно просто следовать тому, что есть. Здесь вводится, по-моему, MySQL пароль администратора. В принципе, вы можете любой использовать пароль, который хотите. Желательно больше 10 символов, чтобы там в верхнем, в нижнем регистре спецсимволы какие-нибудь добавьте. Я просто здесь для себя заведу такой текстовый документик, чтобы туда сохранить все на всякий случай. А здесь пароль для... нет, здесь стоп. Это просто нужно ввести домен.
домен можно использовать без поддомена. То есть как бы основной домен ваш сюда можно ввести. И тогда у вас будет почта, например, там админ, собака, ваш домен, без поддомена. Если вы ведете, допустим, админ и, допустим, вот как у меня DevQ Inverser Pro, то оно не заработает. Ну, в смысле, вы поняли, да? Если там ввести DevQ Inverser Pro, оно не заработает, потому что нужен другой, как бы. Вот сейчас я ввожу пароль, ну, в смысле, придумываю здесь пароль администратора, как бы для почты именно. И просто Ctrl-Shift-V его вставляю, ну, если вы не знаете. Ctrl-Shift-V это просто ставить его. Здесь рекомендует автор данной статьи оставлять по умолчанию, как бы верхушечку вот эту вот самую. Просто нажимаем Enter и все. Тут нет ничего такого сверхъестественного. Ну и дальше он рекомендует нажать букву Y и понеслась установочка. После установочки там опять же буква Y и все. Ну, установочка как бы занимает время, поэтому я немножко здесь ускорил видео, чтобы не сильно прям так долго ждать. Но все равно ждать придется достаточно долго, потому что. Что вообще здесь происходит? Здесь выполняется как бы скриптик башевский. Он устанавливает многочисленное количество различных пакетов, в том числе PHP 7.4, Nginx там, и массу других, которые нужны для того, чтобы у вас заработал, собственно, этот сервер. Я спросил у своего хостера, он мне сказал, что он использует связку вот этого Lubuntu 84 и ESP Manager. Но как бы меня это немножко бесит, поэтому я вот решил найти такую систему. И поделиться с вами, естественно, друзья, как обычно. Здесь даже Nginx 1.18.06 идет. Ну, в принципе, там вообще не принципиально, какой версии он, потому что если это связочка, то она надежно проверена, наверное, я надеюсь, не одним десятком, наверное, людей, может и сотней. Не забудьте поставить звезду этому чудаку, который все это написал. Ну, я имею в виду iRedMail. Даже у них есть там немножко платная версия, но это все абсолютно без оплаты происходит, и вы можете полноценно пользоваться, добавлять различные там домены, да, уходить, в общем, полностью от, как это называется, проприетарных, ну, мне это бесит, ну, в общем, с закрытым исходным кодом, в общем, друзей уходить, потому что неизвестно, чего они там читают, наши письма не читают, ну, скорее всего, 100% читают и отправляют куда надо, если что. Вот на этом этапе что-то оно так долго думает, дав код какой-то, кур. Ну так, в принципе, вообще, как бы, Kubemail, я другими не пользовался, вернее, как бы я пользовался webmail, просто там, или как оно называется. Вот, но Kubemail вроде поприятнее выглядит. Еще там есть какая-то одна фишка, я оставлю ссылочку в описании на видосик, CovMail или что-то, вот что было в начале, да, MailCov. Что я перепутал, то есть я смотрел видосик, один чудак рекомендовал вот это MailCov, типа почтовая корова. Ну, как бы само название немножко странное, и там они немножко сами странные люди, поэтому как бы не очень охота использовать их программное обеспечение, хоть оно полностью без оплаты. Ну и здесь два раза Y надо нажать и нажать кнопочку Reboot Now, либо же там в вашей панельке управления в VPS и просто перезагрузиться, и все. После перезагрузки вы опять авторизируетесь, и идет как бы вторая часть. Вторая часть это уже, после того, как выполнился сам скрипт, это настройка Let's Encrypt соединения, в смысле безопасного соединения, для того, чтобы, во-первых, вы могли в свою почту заходить через HTTPS, но, во-вторых, я так понимаю, там идет как бы шифрование вроде бы даже для писем, через TLS. Я надеюсь на это, по крайней мере. У меня здесь, в общем, в этой сборке VPS, которая идет, в автоматической, естественно, присутствует Apache 2.
И поэтому Nginx не запустился. То есть все установилось, но не запустился, потому что Apache перекрывает порт 80, поэтому Nginx не запустился. А так бы, по идее, он бы заработал. Ну и здесь как бы идет установочка цертбота обычным способом. Почему-то он здесь даже установился, я не знаю почему. Вообще это странно немножко. И здесь я немножко, по-моему, набокопорил с имейлами. В общем, сейчас я там подсказочку какую-то сделал. В общем, здесь вам нужно что сделать? Вот как бы основной домен это, ну, по идее, пост. Нет, по идее, вот этот devq inverser pro, то есть должен быть без поста. То есть я здесь написал post inverser pro, а должен быть dev inverser pro. Я сейчас проверю, есть ли такой путь, на всякий случай, потому что если его нет, то может он заругается. Упорядочу по имени, var, www, hotmail. Если такая папочка у вас есть, ну она по идее должна быть, то как бы все нормик. Вот в данный момент, видите, я как бы оставляю здесь пост inverser pro, а надо было бы мне написать наоборот. Как бы здесь надо было бы мне ввести пост inverser pro, потому что я ввел в настройках изначально пост inverser pro, это типа моя почта. И она даже работает таким образом. То есть вот этот поддомен, его не надо никуда вносить. Он будет как бы здесь висеть. А здесь просто написать постмастер, потому что это как бы первый email, который вообще создан. То есть получается вот постмастер собака у меня должен быть post inverser pro, а там дальше dev inverser, devq inverser pro. Вот. Но если вы вводили в настройках при настройке самого установщика, то тогда без поддомена тогда просто постмастер у вас собака и ваш домен, в общем, должен быть без поддомена. Ну, надеюсь, я понятно объясняю. То есть, как бы, допустим, по сути, должен бы быть, по идее, это потому что я не знал, я так сделал, а должен быть постмастер собака inverser pro, то есть без devq. Я тут пытаюсь понять вообще, в чем причина того, что не запустился сервер. Я думаю, может быть, там типа DNS и что-то не обновились пока. Я просто недавно только менял все это. Но они вроде бы как быстро сейчас обновляются вообще. Ну и вот как бы, да, вот что делать в этой ситуации? Надо в этой ситуации просто взять и проверить, что занимает 80-й порт. То есть вот такая мысль должна прийти вам в голову. Здесь я показываю, какая у меня настроечка самого DNS. То есть в ESP менеджере вам необходимо будет прописать тоже IP-шник вашего VPS и MX записи, в общем, все там. И вот я здесь показываю, что у меня было неправильно сгенерирован сертификат, как я уже упоминал ранее. Здесь он рекомендует заходить вот в эти вот настроечки, но я как бы посмотрел, там вроде бы и так все нормальненько. То есть не надо вот это вот редактировать. По идее, может быть, либо они версию обновили, и, типа по умолчанию теперь настройки, они как бы не нужно их менять. Либо же, не знаю. Но видите, получается, здесь ничего менять не надо, оно так, как у него и измененная версия. С HTTP 2 там все дела, класс. Если вы в Nano заходите, то там, я думаю, вы знаете, да, Ctrl-O это сохранить, Ctrl, потом надо нажать Enter, потому что типа оно спрашивает имя такое же оставить, а потом Ctrl-X надо выйти, и все. Ну и опять же здесь тестирую Nginx, как бы я там ничего не поменял по сути, и просто его нужно перезагрузить, но это так просто ради того, чтобы проверить, работает он или нет.
но он не работает. Ну, в плане у вас он будет работать, наверное, если у вас только Apache не установлен. То есть, что нужно сделать? Нужно просто взять Apache, остановить, то есть сервис Apache Stop, и дальше можно его вообще удалить, зачем он нужен. То есть apt remove Apache. А дальше просто запустить Nginx с той же командой. Здесь необходимо внести изменения в эти файлики, в общем, вот он рекомендует, да, то есть необходимо поменять пути к сертификатам. Я сейчас просто нажимаю L-ку, ну, клавишу по имени L, и таким образом быстро перемещаюсь. И сейчас вот, чтобы скопировать этот путь, я добрался до этой папки, и сейчас просто нажму Copy Pass и, в общем, вставлю куда надо. Только единственное, я здесь как бы не обратил внимания, что там не key в конце расширения. Ну и, короче, надо вообще поменять бы это все. То есть там iRedMail, сертификат типа EK, а таких файлов не существует. Потому что он генерирует немножко по-другому. Сейчас я это затещу, как бы Nginx T. Использую команду clear для того, чтобы очистить консоль. Видите, он пишет, что типа такие файлы вот не найдены. А я такой, ну да, точно их же нет. Потому что есть вот такие файлы. cert, pem. То есть надо еще раз править. Просто невнимательность. Ну, вернее, как это больше привычка, да, что как бы, ну, должно все по умолчанию быть нормально, но не нормально. И вот изначально тут приват pem, ну, privatkey.pem. Ну, расширение такое. Я не знаю, что оно значит, pem это. Да, еще там есть dash парам этот, его тоже можно сгенерировать. Я дальше там покажу как. И в этой же конфигурации можно его немножко редактировать, если его нет. Хотя, по идее, он там есть, да, вроде? Я написала, что его нет. Ну, короче, я сгенерировал его дальше заново. И закинул. Ну, в общем, сейчас опять у меня тут непонятно, почему не работает. И вот тут я уже разобрался, почему не работает. Так, main save. Странно, конечно. В общем, здесь просто указываем путь, где у вас лежат сертификаты. Вот здесь он зачем-то нужен. Я не знаю зачем. А дальше вот необходимо так вот понемножку поправить все. Вообще, я обычно скачиваю все это через FTP. Ну, как бы через SSH, через FileZilla просто. И, ну, как бы правлю в нормальном текстовом редакторе, потому что, ну, тут же невозможно это все делать. Вот здесь без точек запятой в конце, обратите внимание, и как бы, ну, опять же, сами пишите вручную, там, чейн, вот эти сертификат там и так далее. Только в конце, наверное, PM остается. Да, наверное. Ну да, там пемы, а не сертификаты. Вот видите, опять небольшая ошибочка. Но все равно уже этот сервер потушен. Да. Ну, еще раз, короче, то же самое надо сделать. А, я потом поправлю там, да. В общем, то же самое надо сделать, но уже в другом. Давикод этот, как он там читается, я не знаю. Довикод. Да, вот здесь я обнаружил, что тут-то все-таки пемы. А у меня тут серт в конце. Ну, в общем, просто пем, но потом надо еще будет сделать перезагрузку этого сервиса. Ну, именно, как там он, постфикса вроде, да? Вроде да. Теперь как бы давикод этот отправим.
Но опять же, просто здесь указываем то же самое, все, что и было раньше. Вот как неудобно здесь, надо все время, ну, в общем, там в нормальном текстовом редакторе можно было сделать замену. Я не знаю, как здесь сделать замену, поэтому как бы обычно использую, ну, через FileZilla все. И вот dash 2048 парам, я не знаю, есть ли он там, но по идее он должен сгенерироваться, если он используется в нескольких местах. И он есть. Я что-то просто не проверил и решил сам его сгенерировать. Но я обычно 40, там, 4052 или сколько там он. Ну, в общем, 2048 плюс 2048 это, короче, в 2 раза больше. 40 там что-то с чем-то. 40 52 или что такое, я не помню точно. Вот, и он генерируется довольно-таки долго, а потом, после генерации, я его просто взял с той папки, куда я его сгенерировал. Но вообще я сгенерировал его, получается, в папку root. Потому что там находится сейчас, ну, как бы, в командной строке мы там, в руте, в папке. Вот, и теперь я его закину ETK, N, нажимаю кнопочку. Let's Encrypt, я сюда киданул его, да. И сейчас здесь поправлю путь к нему, и все. Ну, что-то я только это здесь сделал, а надо и там сделать везде тоже. То есть в 3 местах. Ну, по идее, этот файл есть, и поэтому его трогать не надо. Это я просто что-то не проверил, и так вот. Так, и вот эту систему теперь надо мне перезагрузить было, потому что я и там правил настройки. А теперь я не пойму, почему у меня не работает HTTP. Ну, и здесь там разные он как бы предлагает настройки еще там, я не знаю, это вообще там уже дичь какая-то просто. Выполнил команду, не знаю, как из нее выйти. Ctrl-C не выходит. Может, Ctrl-X надо было нажать, я не знаю. Ну, просто запустил новый терминал, а тут закрыл, и все. Ну, как бы, по идее, я вот чуть-чуть смотрю, там, что там вообще. А вот и досмотрелся. Получается, у меня на 80-м порту что-то висит, я так понимаю. Потому что, видите, он пишет, что порт 80-й занят. Как я это узнал, это просто System Control Nginx Status, по-моему, так. И вот он мне пишет Apache 2. А я говорю, Apache 2, остановитесь, пожалуйста. Вот. И он останавливается. А потом просто удаляю Apache 2, потому что он мне нужен Y. Ну и вот сервис Nginx Start. Теперь Nginx заработал, и как бы все должно работать. И получается вам, ну, в общем, надо использовать вот такой вот постмастер. Только здесь, получается, я указывал пост Inverser Pro, поэтому здесь вам пост. А можно было без поста, и был бы просто Inverser Pro без поста. И вот получается вот эта панелька. Вот я показываю, какая она замечательная, удобная, великолепная, там миллион настроек, но я шучу, конечно. Наверное, в полной версии там больше настроечек всяких, но я, в принципе, не знаю, зачем еще больше настроечек, там и так достаточно функционала в принципе. Вот. Ну и теперь я пытаюсь войти, наверное, в почту, да? Да.
И здесь нужно указывать то, что я раньше указывал. Только опять же здесь надо поменять на пост. Скопировать, вставить. И все, логин. Ну и вот такая вот классная панель. И здесь даже есть все настроечки, которые нужны вам показаны. То есть с логинами, с паролями, со всей. Естественно, это надо будет удалить как-нибудь. Но вам на всякий случай. Вот. Ну, скопировать, естественно, и удалить. Ну, а так, вот я еще показываю, какой замечательный этот хостинг. Хоть он немножко бесит, но как бы он удобный. Он весьма удобный. То есть, вот в общем, после того, как мы все с вами установили, необходимо также для вашего VPS-сервера, например, вот как у меня, здесь есть такая запись, называется она PTR Record. И вам нужно указать доменное имя вашего, ну, как бы сервера, где у вас находится почта, ну, то есть основного домена. То есть, например, если у вас почта находится, вот как у меня там пост какой-то сайт.com, то необходимо указать именно доменное имя, то есть какой-то сайт.com, то есть, например, сайт.org. Вот и все, по идее. И тогда как бы Google будет воспринимать вашу почту. А если не указывать эти записи, тогда, к сожалению, он не будет их воспринимать и отправлять все вам обратно. Ну, в общем, такие дела, все. В гуглике просто вбиваете вот такой вот generate DKIM. Теперь, получается, заходите на этот сайтик, пишите здесь свой основной домен, ну, доменное имя. Потом selector, тут может быть, в принципе, любая фраза. Ну, я выбираю вот это 4096, типа это лучший, я так понимаю, алгоритм шифрования. Нажимаете кнопочку «Сгенерировать». В общем, получается, дальше вам необходимо будет указать вот такую вот запись в DNS в своем менеджере, ну, либо в IP, как там этот менеджер, ну, в общем, ESP менеджер, либо же в какой-то другой приложушке своего управления хостингом. То есть вот это вот у вас название, дальше тип записи txt, и вот это вот будет у вас как бы ее значение.